Это меня поздравляют с днем рождения. Аллилуйя! Это меня поздравляют с днем рождения. На фоне. Дякую! Вот. Я вам потом чуть позже покажу, вот, что здесь происходит. Вот это вот все. А пока. Э... Благословляем эту пищу. Во имя Иисуса Христа. Пожалуйста. Хорошо, пока они едят, тогда я вам здесь покажу, что здесь происходит. Хорошо. Так сделаем таким образом мы сделаем таким образом вот это работы нашего сына андрея ткаченко он скажем унаследовал творческие мамины наклонности. В детстве Он а, не, Ну как бы Копировал Ира пыталась сделать все Чтобы он а, пов... он просто Она садила его рядом И повторял он потихонечку За ней И лепил И рисовал И чертежал Вот Но прошло много лет Как бы Сын пришел как бы в состоянии уже нормального взрослого человека. Сейчас ему 39 лет. И несколько лет тому назад он начал просто э, садиться рядом с Ирой, и когда она начинала тоже восстанавливать свои э, прошлые навыки. Э, он садился рядом и пробовал пробовал, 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 пробовал пробовал много раз и оказалось даже, что он даже пробовал чаще чем и больше чем э, Ира в акварели он занимается, вы можете спокойно проходить никаких проблем, я веду трансляцию, Таня, все, ничего страшного а вот э, короче он много пробовал и потом начал этим заниматься и дома самостоятельно и потом он начал приносить просто работы Ире на рецензию на оценку вот сегодня ну, много очень работ это маленькая часть многие розданы уже его друзьям он раздает вот многие просто у Иры хранятся здесь будет альбом лежать где будут эти работы просто сложены в папочку, но мы конечно молимся и ищем о том ну, как бы ответа для чего это куда это потому что он как бы работает просто в стол а мне кажется что здесь очень ну, интересные моменты есть ну, для иллюстраций иллюстрации разных может быть там книг журналов не знаю открыток и прочее прочее поэтому мы можем как бы услышать, если вы, вам интересно, если вам что-то понравится, пишите. Будем думать, будем вместе молиться и будем планировать какие-то, может быть, что-то для него. Потому что на самом деле работает много, днем работает, а ночью рисует. Ночью пишет акварелью. Ира говорит, что количество, ну как бы уровень ее, его акварели уже даже выше, чем некоторых мастеров, которых я знаю. Вот я вас поздравляю с моим днем рождения. Вот это две стенки ириных Ирны. работ, ну то, что отобрала галерея. Вот, конечно, очень хотелось бы, чтобы вы обратили внимание на портреты, потому что это, я думаю, основная как бы вот ирина черта, которую, которой она будет отличаться. Она хочет расти в этом, она хочет в этом. Извините, там у меня я не убрал вещи. Немножко. Вот это две работы маслом. Сейчас секунду. Вот так, вот чтобы это было красиво Раз. Раз. Так, это две работы маслом. Хотите сказать? Да. Так. Пожалуйста. Нет, я пока здесь веду э, короткую трансляцию и, и рассказываю о твоих полотнах, Ирина Николаевна. Да, конечно. Ну ничего, я же рассказываю в камеру. Да, пожалуйста, Элика. Спасибо большое. Спасибо. Мы поставим там ящик. После четверга будет стоять ящик для другого интернационального легиона. Якщо ви захочете посіяти, ви можете сіяти мені вже в цьому ящику є гроші. Е, ну, тобто він поки що віртуальний, але з четверга він буде матеріальний. Якщо ви захочете посіяти в конкретних людей, і якщо ви захочете, ми запросимо цього командира, щоб він прийшов і ви його помацали фізично той, хто захищав нас. До е, певного часу, а зараз він просто служить своїм підлеглим, збираючи кошти для того, щоб вони могли стояти і захищати нас з вами. Амінь. Там, вот це дві роботи, значить, маслом я вам сказав. Понятно. Тут все понятно. Наше привітання має можна е, голосно. Бо я не чую тут. Дуже радий відстатися про такі гарні картини, які імені у пастиках, так хочу сказати, щоб западі відповіді, які я Хочу сказати, що хай Бог голосує ще більше і святів, сах в ритмі. 我出来一 Я обіцяю тобі, що ніколи ви не почуєте моїх творів музичних. Спасибо, Валерия Борисовна. Спасибо. Да, Леночка, слушаю. <связывая> а, я, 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 мне показалось. Простите. Дякуем. Дякуем. много времени, благодарю за вашу замечательную семью от Бога. За все, за все, за все. Вы знаете, что я говорю. Спасибо. Много мне лето, теперь чтобы все мечты своего сердца сбывались. Спасибо Елене за миссию потому что если бы не миссия путь, неизвестно, где бы я была сейчас. Поэтому благодарю вас, благодарю Бога, за вас, замечательную, прекрасную команду от Бога семьи. Спасибо много. Аллилуйя! Спасибо большое. Спасибо для всех, спасибо. Я знаю, что, ты... что для женщин ты, ты Я для женщин? Да. Вот это да, вот это... Я хочу вам сказати, пасторе Сергію, що ми чули цю фразу дуже багато разів від жінок. Я хочу, щоб мій чоловік був такий, як він, я зрозумів. І тому Ірина Миколаївна теж посміхається зараз. Ми тільки плоть, але все, що є, це від нього. Дехто знає, який був цей хлопець колись, але зараз він змінений дуже сильно, я не сказав повністю. Одно только. Ну... Можно много узнать про человека. Я, например, про тебя узнал, что ты заставляешь свою тещу работать. А даже носишь ее на работу. Под присмотром. От и до. И она не пропустила ни одного рабочего дня, поэтому. Контролирую, Контролирую приход и уход. Но самое, самое мужское слово на сегодня это нежность. Я вижу, насколько мы соскучились по нежности. Нас заставляли, учили. Высшей похвалой было, о, какая религиозная атмосфера. Хорошо, что к религии наше собрание не имеет никакого отношения. Аллилуйя. Нежность ⁇ это что-то перед самой настоящей любовью я рад, что вы поймали эту волну. У вас есть взаимоотношения, где каждый ценен, где каждый дорог, где каждый нужен. Если мы, и это должно быть искренне, не просто тебе расскажут, ты нужен, давай, вставай, пошел, давай, давай мы уже строили вам, не прогресс, и реки вспять поворачивали. Сегодня я чувствую эту атмосферу нежности здесь. Пусть она расширяется, пусть она углубляется, пусть она перерастает в настоящую любовь. Потому что для меня сегодня церковь это когда по любви между нами. Только по любви между нами люди могут увидеть сегодня Христа. И в этом нуждается как каждый из нас, так и все наше общество. Спасибо, дорогие, за то, что вы можете создать, уловить и создать эту атмосферу. Потому что для атмосферы нужен человек. И это и ты и ты делаешь. Потому что атмосферу удерживает человек. Бог ищет человек. Помните, как еще Сократ кричал, я ищу человека, хотя по улице он с Я ищу человека, настоящего человека, большой Оставайтесь такими. Вам не надо быть лучше. Оставайтесь такими. И градус этой нежности будет притягивать к вам сегодня новых и новых людей. Спасибо большое. И можно я добавлю. Иночка, Дима, спасибо огромное например, за приглашение. Во-вторых, спасибо большое за дружбу, за взаимоотношения. И хочу сказать, а, вот мы все люди духовные, мы верующие. люди, да? Мы верим в духовный мир, мы верим в ангела. И э, э, как-то была у нас такая ситуация, когда мы собрались с небольшим кругом и говорили вот об ангелах, о том, что кто вот видел, кто переживал вот такое э, вот переживание. И девочка присутствовала на этом собрании, и она сказала, я говорит, не знаю, как насчет вот этих ангелов, но рядом со мной есть настоящий ангел. Поэтому, если кто-то хочет прикоснуться к настоящему ангелу, пожалуйста, Дима, ты действительно ангел. И слава Богу, что это ангел пришел на эту землю, что вот он рядом с Ирочкой поэтому мы а, очень, опять-таки, дорожим этим взаимоотношениями и слава Богу, что мы можем соприкасаться с реальными ангелами, ангелами. Спасибо, а, спасибо. спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо большое. Ага. Прийшла пішла заради батька, але залишила вже назавжди, тому що ну, перше, що я відчула, це дійсно любов. І коли я приходила, наскільки повторкався, що просто звідти вже піти було неможливо. А згодом вже чим більше, але ну, це, буває так, бо це в мене третя ця не І буває так, в церкві добре, але з пастилями ще щось не от не ладиться. І в мене так було в що ну, не було контакту. І, тому, в принципі, для мене достатньо було Бога. Е але потім, коли з спілкування, це особисто, я зрозуміла, що може бути контакт із постояннами. І от які в мене не були ситуації складні, я могла до них звернутися в будь-який момент. Це, В неї можна звертати серед ночність. Вона завжди відбудеться, в мене таке щире відкрите серце, що е, ну, до неї не страшно прийти з любою проблемою, тому що ти знаєш, що людина послухає, і в неї не буде ніякого осуду, чи вона не буде те чимось сповчати, вона вже на повністю твою сторону. І коли я е, е, збиралася ходити заміж. Е, у нас пастирі, вони не знають, мого чоловіками будуть його. Вони запросили нас додому, вони відкрили нам стул, стіл, щоб ми просто не були голодними, бо він їхав з іншого міста. Це настільки ця людиність, вона вражає і вона покорює. І тому от зараз ми в іншому місті живемо, і ми в печаті. хватает контакта с пастырами, мне не хватает такой духовной душевности, чтобы можно так сказать, доброй. Вот, я очень благодарю и Богу и за Иру, и за Диму, и я все таки надеюсь, что мы когда купим автомобиль и купим еще раз каждую неделю ездить на Літак! Літак! Дякую, Дане. У всіх все було, всі наїлися, ще. Соло... Будь ласка, можна солодкі передати на столи, а я піду поки що. А? Ні, я не хочу Угу. Смачно! А мы пойдем наверх. И тут есть еще два. Это Ирины работы. И это розы. А это вот тоже акварель с чем-то там. Или может быть чистая акварель. Это Ирины работы. Там на стенках не хватило. Просто Так вот мы поднимаемся. Сначала мы видим. Мандриня. Вот, а потом мы вот здесь вот уже попадаем. Сейчас вот так вот мы попадаем здесь вот так вот. Ну, вот значит это вы видели из этого угла. Вот тут мы сейчас короче тюльпаны. Щас у максимально крупный такой черпани. Это Валерія Борисовна, если кто не знает, мама Ірина. Это Оксана Балачко, медик, яка оцими руками. Зараз просто витягує з... Пащі смерті людей біля фронту в стабілізаційному пункті це Шепшина, рциси, це... Тюрпани, там далі полоні, такий на тюрму з Айбою, мабуть. Це наш онук. Десь кілька років тому він зараз є студентом Національної поліцейської академії чи академії внутрішніх справ. Це Троянди. Іра дуже любить Іриси. Автопортрет. Риси. Вибачте, тут із світлом проблеми, тому я можу спробувати. Так, отак, о, так, блище. Це і риси. Це портрети нашого сина. Дуже давня робота. Зараз 39 років, це ж він є автором тих акварелерів, що ви бачили. Це вже у пастелі. І Тут є такий натюрморт з мандаринами. Ну і ваш ведучий, як ви розумієте. Оце така невеличка виставка. Якщо ви хочете, ви можете прийти сюди у будь-який час у день. Це адреса Ольгінська будівля 6, Називається Тауверс Гелері. Якщо ви хочете. Якщо у вас цікавить. Перерахувати гроші на потреби ЗСУ. Ми в рамках цієї виставки робимо е збір для другого міжнародного е другого міжнародного е інтернаціонального легіону, То ви можете зв'язатися зі мною і е Перерахувати гроші я вам дам усі реквізити. Трохи пізніше ми будемо, ми опублікуємо усі. Дякую, пасторе Сергію. Ми будемо проводити аукціон. Да-да-да. І ви зможете по навіть по прийняти участь в аукціоні. Буде ще одна картина, якої тут немає, і ви зможете. Може навіть е на аукціоні отримати ще одну картину Ірини. Усі гроші від цього аукціону будуть перераховані на потреби ЗСУ, на потреби е другого міжнародного е інтернаціонального легіону. Отак. От Дякую, що ви були з нами. Запрошуємо вас до спілкування, запрошуємо вам до співробітництва до, по допомозі наших, нашим воїнам. Приходьте до нас на, на зібрання кожної неділі з 13-ї години дня у готелі Козацькому на Майдані Незалежності ми проводимо недільне зібрання. Щоп'ятниці у нас проходить кімната зцілення, вона частіше всього проходить онлайн, але якщо вам потрібно, потрібно помолитися, ви можете зв'язатися з Іриною у Фейсбуці, написати кілька слів. Вона вам запише, запише на кімнату зцілення. Дякуємо, що були з нами. До побачення.